Всем доброго вечера. Мирного неба над головой. Всем 366. Подписывайтесь на мой канал. Дальше еще будет интересно Ну, я обещал, что расскажу вам, что происходит в КПК в и в частности в депо. Знаете, как у меня была классная руководитель в школе, она всегда говорила, рыба портится с головы", Так и в киеве странце. Рыба портится с головы. Сколько, я буду говорить за себя, я не буду говорить за других людей, не хочу, чтобы не было потом, что тебя никто не просил, а ты сказал. Сколько я на своей шкуре почувствовал это унижение. Просто к чему я это сегодня хочу рассказать. Потому что многие ребята задавали вопрос, что почему у меня не законченный разговор с Мельником и с Николаем Ивановичем и со всеми остальными людьми. Рассказываю. Э -э сами же Николай Иванович по приказу Литвинова меня преследовали, когда э Кличко только начинал свою политическую деятельность. Я уже рассказывал э -э в одном из видео про это все. И меня преследовали, меня прессовали, чтобы я прекратил с ним иметь дело. Потом, когда уже я разочаровался Виталием Владимировичем, э, что, ну, я думал, он придет, будет Киев восстанавливать. Людина прожила столько лет в Европе, увидела, что такое Европа. И я думал, что он будет ее восстанавливать, но в итоге все маем отумаем. И... Когда я пошел против Виталия Владимировича уже кличка, что мэр он никудышный и руководство КПК Киевпостранство никудышное, вот тогда меня начали уже преследовать. Мне начали советовать уволиться. Нет, я не буду говорить, Мартынюк наоборот, когда я уходил, он наоборот меня просил, директор депо, остаться. Я сказал, нет, я не останусь, я буду уходить. Вот, коррупция в каждом депо есть, на жаль. В каждом депо. А там, где еще общежитие на территории депо находится, это вообще жесть. Это просто жесть. Там коррупция такая, что ой-ой-ой. То есть там за это общежитие надо побороться и попроситься, и дать взятку, и тебе дадут хорошую комнату, и тебе дадут хорошие условия. Ну и поехали дальше. Там, где депо и нет даже общежития, тоже начинаются взятки взятки с плане того что тебе дадут и хороший подвижный состав и тебе дадут хороший график то есть смену 9 часовую и ты будешь как кот в масле купаться и будешь зарабатывать деньги если ты этого не сделаешь к сожалению будешь мать что осталось то есть там ну, вот как меня преследовали у меня забрали вагон он после капитального ремонта был, двойничок, его забрали у меня, дали одиночку, ну, чтобы сказать, что он был дуже поганый, это одиночка, нет, я бы не сказал бы, чуть-чуть под марафетили, бегал на канаву, просил, хлопцы рубилы и более-менее как-то выживал я на этой одиночке, и шумаем эту У меня была и одна сменка 9,5 часов, и двойняк был. И у меня забрали этот и двойняк. И все позабирали, чтобы я тики закрыл своего рода. Ну вот как-то так это было все. И на сегодняшний день это то же самое происходит. Есть любимчики, есть не любимчики. Кто больше принесет, кто больше с села привезет сумочку и нарядчику, и начальнику эксплуатации, и замдиректору, и, короче, вот такие вот. То есть оно было, есть и будет. Э -э я знаю только одно, что когда закончится война, то у, наверное, таких, как я, будет очень много которые повернутся с войны и захотят э, навести порядок. И мы наведем этот порядок, потому что э, мы да должны это. уже наконец-то понять, что э, если мы хотим жить в демократической стране, все начинается с тебя. Не надо ждать, там, что вот Кличко, там, Зеленский или кто-то еще нет. -э, страна начинается с тебя. Ты должен добиваться, чтобы твои дети и ты жил в демократической стране. На жаль... Я недавно вспоминал, вот в депо, да, в основном женщины намного смелее, больше меня поддерживали, чем мужчины. Мужчины побаивались, женщины нет, не боялись. Это такой позор, вот честно вам скажу, вот я вспомнил недавно, это такой позор, просто позор из позоров. И самое интересное, что я скажу еще раз, что вот эта коррупция, мы сами ее делаем. Тебя ж никто не заставляет, там, ты приехал, там, сумку привез, там, картошки, мяско, сальцо, там, бутылочку водочки, или бутылочку коньячка, или бутылку шампанского. Тебя ж никто не заставляет нести это в нарядную, или начальнику отдела эксплуатации, или зам директору по эксплуатации. А то бывает, еще и директору могут занести, но не все директора брали. Это я знаю 100%. Ну, Вот так все продается. Как и в автобусных парках, то же самое. Есть начальник колонны, который, с которым, если ты с ним будешь вась-вась, то есть платить ему откатные бабки давать, ты, ты будешь хорошо жить, у тебя будет и маршрут хороший, и гармошечка, и <свистит>, маршрут маленький, э, солярка останется, ты еще и солярку сольешь, продашь, и плюс еще смены 9-часовые, 9 и плюс гармошка, то есть зарплата ого и есть им будет поделиться начальником колонны. Вот так и происходит, на жаль, во всех депо мест Киева. И пока мы не уничтожим вот эту вот всю мразь, э, ничего хорошего не будет. Но я еще раз скажу, самое интересное, что это все начинается с вас. Вас никто не заставляет нести эти сумки. Если бы вы прекратили бы нести эти сумки, как я когда-то работал в депо, я говорю, сегодня я 9-часовую смену, например, завтра я 7-часовую смену ну, чтобы у всех было равномерно. А когда у людины 7 часов смена, у него один выходной в неделю получается, потому что он не успевает норму выкатать. А вот той, у людины, которая 9,5 часов, у него чуть не три выходных в неделю, потому что большие смены. И он еще встыгает выйти из выходного, еще что-то зарубить. А та людина, которая 7 часовую смену катает, уже ничего не зарубит. Ничего, еще и с одним выходным в неделю вкалывает. Вот как-то так и получается вот эта несправедливость, она и на сегодняшний день есть несправедливостью. Покупают вагоны, покупают маршруты, покупают все, что можно купить. Как-то так. Так что, ребят, я же все начинается с нас, и пока мы не начнем искоренять, вот это брат Кумсват, ничего хорошего не будет. Не ждите, просто не ждите. Но я вам могу сказать, вот это брат Кумсват, с этого началась и война тоже. Ну, я думаю, ребята, которые вернутся, они Ну, я надеюсь, что много чего изменится после войны. Подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интереснее.